Восточно-черноморское бутылочное горлышко. И нет, это не видео про грузинское вино. Я про узкий миграционный коридор между Черным морем и Кавказскими горами. Я орнитолог и просто не могла пропустить осенний пролет хищных птиц в Батуми. Птицы совсем не обязательно летят на зимовке строго с севера на юг. Их маршруты могут быть очень сложными. А географические преграды они стараются преодолеть в удобных местах. Поэтому в некоторых точках наблюдается массовый пролет птиц. В одном месте мигрирует много особей и много видов. Прошлой осенью здесь пролетело больше 1 миллиона хищных птиц. Половина из них – осаеды.